Друзья, всем привет! С вами, как всегда, неизменный автор данного YouTube канала Дмитрий Самсонов. Очень рад вас видеть в данном видеоролике. Присаживайтесь поудобнее. Сегодня уже третье видео, посвященное новичкам. Мы разберем такую тему, как топ-5 ошибок начинающих людей в крипте. Будет очень интересно, а главное полезно. Присаживайтесь поудобнее и будем начинать. Погнали! Прежде чем новички становятся уверенными пользователями и начинают стабильно хотя бы выходить в ноль, а еще лучше зарабатывать на крипторынке, они проходят достаточно длинный путь. И этот путь состоит из различных проб, ошибок. Чем больше вы будете пробовать, тем быстрее вы, соответственно, будете приходить к результату. Ну а еще лучше, если ошибки будут не ваши, а ошибки будут других людей, ведь на чужих ошибках учиться гораздо проще. И для того, чтобы это делать, нужно следить за другими людьми, анализировать большое количество информации и перенимать опыт этих людей. Поэтому, если ты хочешь достигать быстрого результата, то я советую тебе перейти именно к такому достижению цели, пройдя этот путь. Ну а на своем примере я могу сказать, что я совершал и свои ошибки, и видел, анализировал другие ошибки людей. Поэтому все это опыт, и главное перетерпеть все первые шаги, возможно их будет множество, и вы обязательно придете к результату. В целом рынок криптовалют — это достаточно динамичная система, в основе которой есть большое количество переменов, функций и так далее. Для того, чтобы вам совершать какие-либо действия, нужно как минимум предугадывать какие-то события, и зачастую они зависят не только от вас, но еще от остальных участников рынка. И чтобы предопределить нужный исход системы, нужно учесть каждый ее элемент, каждый ее параметр, в частности, решение о покупке или продаже активов каждого из участников рынка. Конечно, невозможно предугадать действия всех участников рынка, в том числе и рыночного манипулятора. Ни один участник рынка не обладает точными исходными данными о состоянии системы, о состоянии рынка и тем более предсказать ее будущее. Но с опытом я уверен, что изучая множество параметров на крипторынке, различных инструментов, вам будет все проще освоиться и прийти, выработать свою собственную совершенную систему, которая позволит вам зарабатывать. А теперь давайте разберем топ-5 ошибок. И первая ошибка — это вкладывание всех своих денег, всего своего капитала, всего своего депозита в крипторынок. Зачастую новички допускают такую ошибку за счет того, что видят большие результаты других людей, кто заработал на очередном мемкоине, кто купил какую-то NFT, дорого продал, кто немножко вложил в ретро-дропы, вытащил огромное количество денег. И в погоне за этой прибылью люди повторяют эти же действия и совершают эту ошибку. Она очень грубая в целом, если мы рассматриваем то, что вы используете на крипторынке весь свой капитал, который у вас есть, а также использование при этом определенного выделенного депозита для участия на крипторынке, в случае, если вы заходите всем торговым депозитом в сделку или покупаете какую-то монету по рыночной стоимости, не имея возможности для маневра, для того, чтобы откупить ее дешевле, немножко усреднить и так далее. Вторая ошибка — это отсутствие плана диверсификации рисков, как в инструменте, как и в активе. Соответственно, если вы вкладываетесь всем депозитом в один инструмент, либо в какой-то актив, вы существенно увеличиваете свои риски. Всегда нужно думать о том, что даже выделенный какой-то капитал необходимо распределить на инструменты умеренного риска, среднего риска и высокого риска. К данному примеру можно отнести монеты каких-либо проектов, либо нативных блокчейнов. Вот здесь прикреплю видеоролик, мы анализировали монеты, я рассказывал, как подробно это делать, какую монету отнести к среднему риску, какую к умеренному, какую к высокому. Видео максимально интересное и полезное, рекомендую тебе в него заглянуть. Поэтому, если вы правильно распределите деньги между инструментами или между активами, вы, даже имея просадку в каком-то конкретном активе, можете перекрыть этот минус за счет прибыли в другом инструменте. А на крипторынке такое случается нередко. Даже в случае, когда биткоин падает, отдельные альткоины из какого-либо сектора, зачастую хайпового, например, как в начале этого года сектор АИ, искусственного интеллекта, нейросетей, эти альткоины показывали бешеный рост, что с ростом биткоина, что в случае, даже если биткоин стоял на месте, либо немножко падал. Третья ошибка — это в случае, если новичок поддается эмоциям. Эмоции — это самое распространенное действие, которое преследует нас на протяжении всего пути и всех действий на крипторынке. К двум главным эмоциям я отношу FOMO, чувство упущенной выгоды,
это когда вы, видя, что кто-то другой зарабатывает, когда вы не участвуете активно в рынке, не давая себе отчет о рисках, о рыночной ситуации, позволяете себе необдуманные сделки, либо какие-то инвестиции. И FUD или FUD – это состояние, когда на рынке выходят плохие новости, когда вам говорят о том, что кто-то, какой-то проект преследуется, к примеру, SEC, комиссией по ценным бумагам, либо когда говорят, что биткоин запрещают в различных странах. Соответственно, как правило, эти новости выходят для того, чтобы люди избавились от активов. И, как правило, все новости, они уже заложены в рынок. Соответственно, продавать нужно тогда, когда это выросло, а покупать, когда это упало, а не наоборот. Соответственно, большое количество новичков продает и фиксирует убытки, когда выходят плохие новости и продают на красных свечах. Такого делать нельзя. Опытный игрок на крипторынке не покупает и не продает все сразу. Он, как правило, оставляет часть суммы на случай коррекции или роста, чтобы зафиксировать прибыль и минимизировать убытки. Например, при заходе в сделку либо покупке во время растущего рынка какого-то актива мы зачастую выставляем take-профиты не на одном уровне, а постепенно выставляя сетку ордеров, при этом фиксируя прибыль частично. Это предоставляет нам гибкость в торговле и позволяет увеличить доходность в случае роста или нарастить позиции, купив криптовалюту дешевле при откате. Начинающие криптоинвесторы не действуют согласно этим базовым правилам и зачастую торгуют на эмоциях, не понимая рыночных механизмов и манипуляций. Четвертая ошибка – это завышенные ожидания. Одна из самых распространенных ошибок новичков в крипте – это то, что они считают, что они придут сюда, разнесут все к фигам и начнут зарабатывать огромные деньги. Просто баснословные, которые в моменте поменяют их жизнь. Но, как правило, такого не случается, и после первых неудач ребята сразу опускают руки и уходят с рынка. Успех же приходит к тем, кто совершает работу над ошибками, не сходит с пути и продолжает действовать. Пятая ошибка – это использование криптовалютных инструментов бессистемно. Эту ошибку можно подробно разобрать на трейдинге. Зачастую, смотря как новички начинают торговать, мне это больше напоминает игру в казино, где у людей нет системного, холодного подхода с каким-то торговым планом, целями, фиксацией определенной прибыли или убытков, где в конце человек получает хаотичный результат, который основан лишь на удаче. С таким же успехом, полагаясь на случайности, можно пойти сделать ставку в казино, в рулетку и так далее. В криптовалютном же рынке нужен обязательно системный подход, который позволит вам стабильно зарабатывать. Каждая позиция должна быть осмысленной и проводиться в соответствии с вашей торговой системой и риск-мани менеджментом. Конечно, могут быть отклонения, но они должны быть разумными. На этом, друзья, мы закончили. Обязательно делитесь в комментариях своим опытом, своими ошибками. Я выберу 3 человек, чьи комментарии мне больше всего понравятся, и отправлю вам по $10. Еще больше интересной, полезной информации выходит на наших медиаресурсах Crypto Kitchen. Обязательно переходите, ссылка в описании. Crypto Kitchen Media, все полезные, интересные новости, а также различные рубрики мы здесь разбираем. А также для любителей торговать Crypto Kitchen Trade. Сделки с понятным, простым входом, особенно для новичков. Переходите, подписывайтесь и до новых встреч, друзья. Пока-пока.